что мужчины думают о женщинах и что женщины думают о мужчинах. Перед лицом зрителей и Азис, клянусь, говорит правду, ничего кроме правды. Мужчины, золото без пробы, порой усталы, но не скисли, порой мудры, когда особо вино помножено на мысли. Тандем энергии и лени, фанаты сна и вечной битвы, мы нынче, преклонив колени, прочтем священную молитву. Молиться будем на весну, на лермонтовскую сосну, на свет, на дом, что полной чашей, пусть все для вас, родные наши. Чтоб сколько лет не пролетело, в два раза больше оставалось. На взгляд на ваш, на ваше тело, прошу прощения, сорвалось. Готовы быть всегда в дороге, согласны не иметь покоя, лишь только б снились ваши ноги и ваша грудь. Да что ж такое будет? Аминь. Да минут вас напасти. В ладу живут душа и тело. И дай вам, Боже, столько счастья, чтоб поделиться захотелось. Прими, дружок, мой легкий поцелуй. Пусть твои плечи рук моих не сбросят. Ведь мысли не грешат, лишь губы просят. Прими, дружок, мой легкий поцелуй. Закрой глаза, не думай ни о чем. Пусть мир остановится на мгновение в таком коротком соприкосновении. Закрой глаза, не думай ни о чем. Нам дальше эту книгу не листать, на миг лишь замереть и отстраниться, и сразу же перевернуть страницу, чтоб в старости потом перечитать. И пусть давно у каждого свой путь, мы ощутим с тобой одно и то же. Дрожание ресниц, упругость кожи и дуновение времени чуть-чуть. Его не остановишь, пусть бежит, но вслед за ним не нужно торопиться. Ты напоишь меня желанием жить, а мне с тобой нечем поделиться. Прими, дружок, мой легкий поцелуй. Прими без поздравлений и без тостов. Откликнись целомудренно и просто. Прими, дружок, мой легкий поцелуй. Хороших знакомых, много друзей, среди них много женщин. Вот, со всеми, практически со всеми у меня замечательнейшие отношения. Но это жизнь, без претензий не бывает, понимаете? И вот хотелось бы высказать кое-какие претензии своим знакомым. Вот, но согласитесь, было бы как-то не по-мужски высказывать претензии, не дав оппоненту возможность ответить. Юля, поможешь, солнышко? Все, что будет с этой песней, это неправда. Конечно, неправда. Вот. Но тем не менее, вот пока Юля готовится, обычно она представляет этот номер. Значит, я один. Вот кратенькая предыстория. Лесной фестиваль, утро лесного фестиваля. То есть бессонные ночи, 2 часа сна в палатке. Ну, на любую внешность накладывает некий своеобразный отпечаток. Ну, собственно, об этом и песенка. Но все это неправда. Да, я оговорился. Утреннее фестивальное.
это зеркало красивое сейчас. Я давно в него гляжу, и представьте, нахожу, что неправильное зеркало у вас. Покупал вчера его я в магазине. Что же с внешностью, я не могу понять. Про него сказали мне, что нормальное вполне. Так что нечего на зеркало пенять. Я вчера была пригожа, симпатична и мила. Но откуда эта рожа? Водки меньше бы жрала. Я мужчина, да и то не выпью столько. Настоящий рыцарь женщин не вини. Ах, мой сударь, худо мне, аж мурашки по спине. Это просто с бодуна тебя тошни. Ах, с лицом моим неладно, я помочь сумею вам. Вот стакан воды прохладной. Лучше пиво. Трам-пам-пам. Я не знала, что они такие. Но авторитетно заявляю, на обменской ноте такого не происходит. На сцене нет. Все чинно, благородно, все выходят на сцену. Все нормально. Вот. Ну, давно мы, в общем-то, девочек не слышали. И вот сейчас проездом